Ружье без хорошего прицела – деньги на ветер. Тем более, если это пружинно-поршневая пневматика, которая за счет мощной отдачи может в пух и прах разнести некачественный прицел буквально после сотни выстрелов. Для таких систем многие производители выпускают специальные серии оптики. У компании Barska они называются Airgun и Varmint. Основное отличие между сериями – степень увеличения. Модели Airgun предлагают максимум 12-кратное увеличение и за счет этого более компактные размеры. Серия Varmint рассчитана для прицельной стрельбы на дальние расстояния. Тут максимальное увеличение составляет уже 40 крат, соответственно и размеры прицела на порядок больше. Также тут для большего удобства добавлена система быстрой фокусировки на окуляре. Все прицелы изготовлены из анодированного алюминия. Конструкция достаточно жесткая, люфтов, зазоров, перекосов и прочего нет. Оптика собрана действительно качественно. Корпус противоударный, предусмотрена здесь и защита от влаги, так что дождя бояться не стоит. Внутри корпуса со стороны объектива можно увидеть мощную пружину. Этот элемент конструкции как раз призван смягчить возникающую во время выстрела отдачу. Еще отметим хорошее качество покраски, даже после таких тестов на корпусе не осталось царапин. В комплект поставки входит сам прицел, крышечки и салфетка для протирки оптики. Крышечки здесь выполняют двойную работу. Со стороны окуляра крышка может выполнять роль светофильтра, а с другой стороны ее можно использовать в качестве пыльника. Важно знать, что крепление к ружью в комплект поставки не входит, его нужно покупать отдельно. Теперь давайте посмотрим на сами прицелы. Вот тут расположено кольцо отстройки от параллакса. Ход у него достаточно плотный. Здесь у нас два барабана для ввода горизонтальных и вертикальных поправок. Цена деления в прицелах серии Airgun составляет 1/4 МОА на 100 ярдов, что примерно соответствует 7 мм на 100 метров. Прицелы серии Varmint имеют цену деления ввода поправок 1/8 МОА, что способствует максимально точной подстройке по вертикали и горизонтали. Щелчки достаточно четкие, ход плавный. Ближе к окуляру находится кольцо трансфокатора для смены кратности. Ход у него плавный, но при этом кольцо не болтается. У всех прицелов диаметр трубы составляет 1 дюйм, соответственно, в качестве крепления подойдут любые стандартные дюймовые кольца. Опционально прицелы серии Airgun можно снабдить накручивающейся блендой, защищающей от сторонней засветки и от капель дождя при стрельбе. Диаметр передней линзы у оптики разный, он составляет от 32 до 50 мм. От диаметра линзы зависит качество изображения цели. Чем больше диаметр, тем светлее изображение мы можем наблюдать через прицел. Прицелы с большим диаметром более пригодны для стрельбы в сумерках. Что касается оптических свойств прицелов, то в первую очередь скажем о многослойном просветлении ахроматических линз. За счет этого достигается достаточно хорошее качество изображения. Хроматическая аберрация лишь незначительно проявляется по краю поля зрения, контрастность при этом вполне приемлемая. Прицел имеет популярную ныне прицельную марку типа Mil-Dot. Используя эту прицельную марку, можно легко ориентироваться в размерах цели и расстоянии до нее. Сетка достаточно тонкая, так что при большом приближении она будет перекрывать лишь незначительную часть цели. Важно отметить, что все тестируемые прицелы Barska обладают достаточной глубиной резкости изображения пространства, грип, который обеспечивается на любой дистанции. Как нам кажется, прицелы Barska серии Airgun и Varmint вполне хороший выбор для пружинно-поршневой пневматики, особенно если учитывать фактор цены-качества. Эти прицелы достаточно выносливы, имеют хорошие оптические характеристики и достойное качество сборки.